Классная штука швабра, только что перестала отжимать. Центробежное ведро целое, крутится легко. Конус отжимной тоже целый. Попробуем смазать ВДшечкой во всех доступных местах этой швабры. Смазка не помогла, все равно хреново отжимает. Давайте попробуем ее разобрать. Вытаскиваем ось. Ось вытащилась очень легко. И что мы видим далее? Что корпус изношен, швабра болтается. И дальнейшее ее использование проблематично из-за того, что произошел износ. Разбираем ее полностью. И что мы видим? Швабра состоит из длинного шампура, который как раз и отжимает. На этом шампуре установлен механизм храповичковый, который позволяет швабре вращаться самостоятельно при отсутствии нажима. И вот этот механизм, он как раз и выходит из строя в длительной эксплуатации. Никакая смазка, чистка и ничего другого не поможет.